Думаю, в комплекте должен идти попугай, поскольку за рулем этой жемчужины ты ощущаешь себя как Джек Воробей. Капитан Джек Воробей. Хоть и не было у него попугая, но пофиг. Активные шторки, решетки радиатора, лазерные фары, это уже, кстати, жир. Всевозможные системы безопасности, камеры КФАС, лидар, сонары по кругу. Также к системе безопасности можно отнести навигационную систему, которая при заданном маршруте помогает притормаживать перед поворотами. Но поскольку у нас здесь версия не русифицированная, эту систему безопасности мы пока исключаем.